Пойте звончатые гусли, балалайка три струны. Жить без песни вовсе грустно, жить без песни вовсе грустно. Людям песни так нужны. Где в избе темно и тесно, для меня всегда приют. Бедникам пою я песни, бедникам пою я песни, мне повсюду подпоют. Ох ты! Занесли меня ноги по дороге, да и то, иду по свету, судьбу свою ищу, счастье пытаю. Вот, кстати, деревенька, небольшая, да ладная. Однако спят еще все. Рано. А нет, кто-то уже поднялся. Ты моё ли веретенышко? Ты моя ли тонкая ниточка? Я тружусь, кружусь без роздыха. День за днем, как нитка, тянутся. Сиротинкая, младёшенька, неродная дочь у мачехи. Девушка милая, пригожая, да и добрая поди. Судьба моя может. От работушки замаюсь я, от чужих людей наплачусь я. Уж как мачехи с сестрицею мои слезы сладки кажутся, мое горе им веселится, что кручина мне им радости. Эй, утро уже. На печь не топится, щи не варится, пол не метен, корова не доина, а она распелась, всех разбудила. Да я, матушка. Нашла матушку, за работу принимайся. Хлебоежка на мою голову досталась. Ну, будет. С утра раскричалась. А ты чего тут? В лес пора, за дровами. Было тихо, стало лихо. Не сердитесь, я быстро управлюсь, матушка. Полно тебе. Пора я дочке вставать. Ну, из чего захотел? Родную мою дочь работой извести. Да ладно, батюшка, пошли. Пошли, дочка. Пусть сестрица поспит. Ах ты, хозяйка-то какая, ой-ой-ой. От такой добра не жди, в дом не пустит. Да уж больно мне падчерица ее по душе. Схоронюсь за уголок, погожу чуток. Авдотьюшка, ты никак просыпаешься? Не мешай, маменька. Один глаз сон не насмотрел. Сестрица, а вот и молочко парное, пахучее. Авдотьюшка, молочка хочешь? Ой, не шуми. Ну уж, разве парного испейте? Ну, пей, милая, пей, родимая. А я дров принесу, печь затоплю. Ну, иди, иди, расшумелась тут. Ой, Авдотьюшке сон не дала доглядеть. А вот и я. Ой! Да ты что же ты делаешь, окаянная? Прости, не хотела я пугать тебя, сестрица, дрова принесла. Да убирайся, да что ты все время в избу шастаешь? Что, дел на дворе мало? Воды, небось, в катке ни капли. Иду. Да, Светик ты мой. Ах, ну до чего ж хороша. Отстань, маменька. Я еще вторым он глазом сон не досмотрела. Ой, все надоели. Что ж, это и я надоела. Все. Авдотьюшка, да ты послушай сперва. Ой, спать хочу, маменька. Сразу и расхочется. Не хочу, расхочется. Сон досмотрю, расскажешь потом. Ну, со сна что толку, сыт не будешь. На базар не понесешь. Затвори скорее ворота. Счастье, чтобы не упустить. Вот бы жить, да не работать. И вот бы жить, да не работать. Вот бы барынькой пожить. Развернуться только дай.
сладко. А кому сладкий каравай? А кому-то плетку, плетку. В дом чужой беда стучится. А ты знаешь, а молчишь. А мы будем веселиться. А мы будем веселиться. И валяться на печи. Разберутся только дай. Будет все в походку. А кому сладкий каравай? А кому-то плетку, плетку. Да не все тебя мать защищать будет. Не все голубить станет. А чего тебе еще делать, интересно? Ах, интересно, что у муженька вот в этом сундуке. Это интересно. А что там интересного-то? Может, золото? Золото? Да ну выдумываешь. А может, меха дорогие? Шуба лисья? Шуба. Наряды? Подвенечные. Подвенечные. Ну, давай, ма, давай. Да ключа-то нету. Он с собою носит. А может, мыши дно прогрызли? Умница, умница. Давай, верно, попробуем. Поднимем. Ну, давай. Нет, тяжелый, тяжелый. Устала. Может, и правда золото. Так не открыть нам. Давай, как эти придут, подластимся. Ты же умеешь. Я лучше посплю. Да я ж для тебя же стараюсь. Жена, я дров привез. Разгрузить бы надо. Не знаешь, что ли, что Авдотьюшка спит. Тихо. Буди ее. Кто мне будет помогать дрова разгружать? Эх ты, деревенщина. Да для того ли я ее холила и лелеяла, чтобы работой замучить? Вот мне и время. В самый раз. От помощи-то мало кто отказывается. Эй, подмога не требуется? Кого несет нелегкая? Странник я, хожалый человек бывалый. Ну и чего надо? Сирота горемыка, ни холста, ни лыка. Ну а надо-то чего? А ничего. Может, пособлю чем? И дорого берешь? Не, хлеба краюшку, под голову подушку, крынку молока да доску без сучка. Говорлив больно, а как работать, так небось. Не, я могу, ей-ей не лгу. По свету гуляю, судьбу ищу, всем помогаю. Муженек, ну вот, тебе и помощник. Домашку крикни, небось без дела болтается. Человек, с дороги вижу. Точно так. Да ничего, я помогу. Две руки мои, друзья, с ними всех богаче я. Если век трудиться, будет чем гордиться. Много дела не беда, кто не забывает. Без труда, без труда, счастья не бывает. Без труда, счастья не бывает. Ни пилой, ни топором хлеб пекут и ставят дом. Все творят со славой, левою да правой. Много дела не беда, кто не забывает. Без труда, счастья не бывает. Без труда, счастья не бывает. Батюшка, батюшка, подружки поедут. Ты бы сначала поздоровалась, Маша. Здравствуйте, добрый человек. Здравствуй, Машенька. Батюшка, подружки по ягоды собирают. Дело доброе, но ты мать спроси. Матушка! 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 Славная у тебя дочка. Уж не приглянулась ли она тебе? Приглянулась. Да вижу, ты парень работящий, хороший. Понравился ты мне. Да ведь она еще мала. Девчонка совсем. Вот ты через годик заходи, тогда и подумаем. А хочешь, у нас поживи. Спасибо. Я лучше по свету поброжу. Ума разума наберусь. Ну, как знаешь. Матушка, отпустите нас. Ну, из чего придумала? В лес. А на дворе дел сколько? Так мы с Авдотьюшкой ягод наберем, пирогов напечем. Не хочу в лес. Мне и тут хорошо с маменькой. На печи лежать калача не видать. Верно говоришь, доченька. Мы с тобой дом приберем. Лавки выскребем, пыль выметим,
Вот сундук только не сдвинуть. Ну, тяжело больно. Старинный, видать, работает. Сундук-то кованый, дедовской. Да коль охота есть, приналяжем, сдвинем. А ну, взяли. Ух ты. А ну, еще разок взяли. А может, открыть его, да вынуть все. Он полегче станет. Ключик-то есть? Ух ты, умница моя, разумница. Ключик-то есть. Да... Не хотела открывать раньше времени. Да открывай, ну чего бояться? Пусть смотрят, да завидуют. Ну, ладно. Так и быть. Сколько? Ух ты! Большое богатство! Никак не вытащишь! Никак не вытащишь! Ну, помоги немножко. От бабушки, от маменьки. От дочкам приданое. По копеечке, Солок, по ниточке. Лисьей. Нелегко досталось. Ой, воротник-то собой. Ой, маменька, ну? Сапожки-то. Ой. А ну-ка, подожди, сапожки-то. Ну, примери эту шубу. Давай, примери. Ух ты, батюшки. Ой, ну твоя шуба, твоя. Ну, до чего ж хороша. Неужели это моя? Ну, доченька. Разбирает их. А Машенька-то скромница. Без наряда хороша. Ларчик какой-то. А в ларчике что? Отдай, сестрица, это матушкино колечко обручальное. Машеньке завещанное. Всем хватит. Трудом нажито, служить долго будет. А делить-то как? Делить-то? Так по Фомке и одежка. Кто наработает больше, тому больше и достанется. Ишка! А ты молчи. До поры. Муженек, надо по-родственному, по справедливости. Машенька-то работящая, сама добудет. А Авдотьюшка, ну такая слабенькая. Ну где ей? Только и надежда, что на доброту вашу. На доброту видал. Видать, видал, достать не достал. Ну, ладно. Вот в лес пойдут сестрицы по ягоды. Поглядим. Кто больше принесет, тому больше достанется. В лес, ну, нет, в лес, маменька. Ну, молчи, в лес так в лес. Маша! Собирайся живее. Иди, что на ушко-то пошепчу. Маша, скорей, Машенька! Иду. Батюшка, вот колечко обручальное. Никому не давай, сохрани его. Пошли, сестрицы, подружки заждались. А я до леса провожу. По пути ведь? Ну, идите, милый, идите. От подруг не отставайте. Друг друга выручайте. Поглядим, кто из вас ловчей да проворней. Ну, мы пошли, батюшка. Я пошла, маменька. Иди, доченька. А ты, мил человек, может, останешься. Да пусть уходит. Я человек хожалый. Дорога еще не близкая, пора. Через годик загляну. Ну, коль так, счастливый путь. Спасибо на добром слове. Прощайте. Полно, вам засмущали вовсе. Странник я. А вы бы спели, подружки. Дорога легче будет. Это Маша? Это Маша у нас мастерица? Ну уж. А ты спой, Машенька, уважь меня. Страсть песни люблю слушать. Мы с подружками по ягоду, с подружками по сладкую. Чащу темную, дремучую, да по светлым полушечкам. Мы с подружками по ягоду, в гости к лесу лесовитому. Ты позволь нам, лес, не гневайся, да набрать нам лукошки полные. Подружками по ягоду на поляну заповедную. Ты не прячься, а сладкая ягодка, земляничина, черничина. Спасибо вам, красавицы. А теперь прощайте. Вам в одну сторону, мне в другую. Прощай, добрый человек.
До свидания, Машенька. До свидания. Может, еще свидимся? Приглянулась ты мне. Так что свидимся. Свидимся. Счастливой дороги. Приходи побыстрее. Приду. Ну вот, ходи по этому дурацкому лесу. Нагибайся. Жаба противная. Я тебя сейчас... Сестрица милая, пожалей. Кого жаба? Она мне на ногу прыгнула. Не тронь, у нее детки сиротами останутся. Невелика беда, жаба. Ну и что? Все живы, а без матери плохо. Обидит каждый. Тьфу, удрала. Давай собирать. Ягодка к ягодке, что ни шажок, наберу по ягодке полный кузовок. Ягодка к ягодке, что ни шажок, наберу по ягодке полный кузовок. Машка, ты что бормочешь? Маменька моя так бывало ягодку заговаривала. О, маменька, маменька! У тебя кузовок полнится, а я дна еще не прикрыла. Погляди, ты ходишь по ягоде, топчешь, не жалеешь. А кустик черничный приласкать надо. Наклонись пониже и кидай не в рот, а в кузовок, он и наполнится. Ягодка к ягодке, ягодка к ягодке, что ни шажок, что ни шажок. Жадная ты, Машка, не понимаешь, что ли, из-за сундука стараешься. Воля твоя, думай, как хочется. А болтать мне с тобой не досуг. Наберу по ягодке, наберу по ягодке полный кузовок, полный кузовок. Слава пусто. Ну, Машка, обманула с ворожбой своей. Пустой кузовок. Да полная сестрица, что ж ты черничник топчешь? Черничник пожалела, себя пожалей. А ты не пугай, я не боюсь. Тятеньку жалко. Какая жалостливая. Живете вы его сосвету. Разговорилась, расшумелась, раскричалась. Да будет тебе, сестрица, не до того. С разговорами-то мы на болото забрели. Подруженьки! Подружки! Мы одни с тобой в лесу задержались. Домой пора. Бери свой кузовок. А ягоды-то как же? Пошли, отсыплю тебя. Ступай тут осторожнее. В сторону Нини. Это место гиблое. Болото гнилое. Следом ступаю, сестрица. Не гневайся, не спеши так. А то не поспеть за тобой. А хочешь, помогу? Притомилась ты, небось. Кузовок-то тяжелый. Давай понесу. Ну, ладно, держи. Рука затекла. Ой, сестрица, что ты? Зачем толкаешь болото? Сиди тут теперь. Помоги, меня вниз тянет. Дай руку. И не подумаю. Ой, тону, погибаю. Этакое богатство пополам делить. Прощавай, сестрица милая. Погибаю я, лиходейка. Совесть замучает меня. Не замучает. Мне бы из лесу поскорей. По тропиночке, по тропиночке. Ой, скорее, мака, скорей. Маманя, что ж не встречаешь меня? Ой, доченька. Ой, вернулась. А где этот? Ну, рассказывай, рассказывай, да нет его. Мы только в лес-то вошли, а то давай приговаривать. Ну, ягоды к ней сами, одна за другой. Вернулись? Ну, много ли показываете? А где Машенька? А Машенька-то, а где? А ее нет дома-то. А разминулись мы, она вперед ушла. Где же она? Ну, чего пристал, Маша да Маша. Устала, Авдотьюшка, с дороги. Смерть как устала. Страшно мне. Отдохни, доченька. А разминулись-то как? А известно как. На сил дорогу нашла и вот набрала. Ах ты умница, ах ты умница. Ой, отдохну я, матушка. Хоть одним глазком посплю. Неспокойно сердцу. Да ты мне правду ли сказываешь? А что мне врать?
Спина, ой, вот от поклонов ноет, а ноги гудят. Беда. Ой, чую беда. Да ничего не сделается ей. Небось, набрать побольше хочет. Темно уже. Фонари брать надо. Да идти искать. Это куда ж, на ночь-то глядя, сама воротится. Собирайся, Авдотья, со мной пойдешь. Да ты в уме ли, окаянный, куда дитя тащишь? А на то место, где разминулись. А где же его отыщешь-то это место? Темно, в лесу теперь все деревья одинаковые. Это кому как. Люди с виду тоже все похожие. А как приглядишься и, ох, удивишься. Собирайся, сказал. А нет, всем миром силком поведем. Ой, матушка, вы родимая, уморить он меня надумал. А все из-за тебя. Куда же я теперь пойду-то, матушка? Да не реви, я с тобой. Молчком, молчком. Ну, нечего шептаться, сговариваться. Вперед ступай! Показывай, показывай, Авдотья. Свети, свети. Фонарь-то выше, выше. Вот он, лес. Где? Вроде здесь. А как узнала? А может и нет. Ах ты, горе горькое. Я во всем виноват сам. Сам дитя родное в лес погнал. А, сам. Сам виноват, батюшка. Пора домой. Коли жива, придет. Никуда не денется. Да молчи! Через вас и горе-то в дом пришло. Не ногами пришло, сам привел. Жили бы вдвоем с Машенькой. Авдотюшка. Я, маменька. Ты за меня держись. Как бы тут не заплутать ночью-то. Птицы ночные, глазастые. Не видали ли дочки моей Машеньки? Ой, никак совсем тронулся. С птицами разговаривает. Пойдем скорее домой. Что искать-то, чего нет? Светлячки бессонные. Не видали ли дочки моей Машеньки? Молчите. Может, вы и звезды видели? Или ты и месяц скажешь мне? Молчите. Ветер, а ты о чем с травами шепчешься? Уж не тайну ли какую хранишь? Молчишь. Как мне жить, горевать теперь? Где искать дочку Машеньку? Я брожу и дни, и ночи, грусть, тоска меня грызет. Пропадаю я без дочки, сердце все ее зовет. Где ты, Машенька, откликнись, ты отцу подай хоть знак. Без тебя один я гибну, не могу я жить никак. День прошел, другой мелькает, снова лето на крыльцо. По тебе в ларце скучает обручальное кольцо. Я Машу увижу. Лалайка три струны. Год-то уже почти прошел. Жить без песни очень грустно.
как она меня встретит. Людям песни так нужны. Ух ты! Решил себе путь сократить, через лес пошел. Да занесли меня ноги без дороги. Эх, корка хлеба у меня есть? Есть. Водицы в болотце зачерпну, развяжу котомку, достану корку. Да, небогато. Зато идти легко. Вот попью водицы. Не-не-не, пей из болотца. Понапрасну себя погубишь. Фу ты, жаба бородавчатая. Напугала меня. А чего так обо мне печешься? Песни поешь, а мы, жабы, все очень песни любим. Любите? Любим. По весне особенно, как хором запоем, запоем. Да еще как. Вон что. И такого у нас стройно получается. Да, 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 припоминаю. А напиться-то где мне с дороги? Напиться здесь нельзя. Болото гнилое. Место заколдованное. А ты как же тут живешь? Мне привычно. Ну, спой, пожалуйста. Ох, и слова ты какие знаешь. Пожалуйста. Спой, пока никто не мешает. Да кто ж нам помешать может? А вот как совсем темно станет, тут будто человек плачет и плачет, плачет и так жалобно, что и я сама слезами обливаюсь, и так страшно становится. А ты бы меня повеселил немного, позабавил песней-то своей, а? А может, и мне остаться да послушать как, а? Нет, нет, спой и уходи, здесь дух сырой. Ну, будь по-твоему. Пойте звончатые гусли, балалайка три струны. Жить без песни вовсе грустно, жить без песни вовсе грустно. Людям песни так нужны. Спасибо тебе, хорошая песня. Вот бы вместе спеть. Жалко только, что у тебя ни балалайки, ни гусли нет. Были и гусли, и балалайка. Да не понравились кое-кому песни-то мои. Еле сам ноги унес. Какое несчастье, какое несчастье. Свирели ту по дороге обронил. Вот из куста, что ли, прутик выберу, да новую сделаю. Не режь, не режь! Что с тобой, почему? Этот-то куст как раз заколдованный. Только солнце сядет, он начинает шептать да причитать непонятное. Ну, я вижу, вы здесь всего боитесь. Прутик срежу, беды не будет. Эй, жаба, и откликается. Напугалась. Я здесь. Ну, прощай. Спасибо за отдых да водицу. Счастливой дороги. Приходи, песни петь. Ладно, свирель получается. Вот тут подрежу. Маленько. А? Ну-ка, попробую. Что это? Я ее к губам не успел поднести, а она сама. Сыграй, страннику, свири. Расскажи про черный день. Ой, ой, сколько хожу, брожу, а такого не слыхивал, не видывал. Вот чудеса! Было двое нас, было две сестры, да меня одну загубили. Голос-то больно знакомый. Да это...
Не может быть. Да меня одну загубили, в огнилом болоте утопили. За ягодки, да за сладкие, за матушкино приданное. Маша! Машенька! Молчит. Вон и как дело-то обернулось. Но я все разузнаю, разведаю. Вот она, деревня. Надо бороду приладить. С бородой-то они меня поди не узнают. Старичком прикинусь. Хозяин. Нет же никого. Хозяин. А тебе чего? Ты кто таков? Я-то, я странник хожалый, человек бывалый. Сирота горемыка не холста не лыка. Мне переночевать. Ишь ты! Ай, маменька, спать не даю. Да мне много не надо. Хлеб и краюшку, под голову подушку, крынку молока да доску без сучка. Встану чуть свет, меня и нет. Нам и самим тесно. А что ж вы, человек, на ночь глядя на улицу оставляете? А что с него взять? Видно, сразу голь перекатная. Я вам песни поиграю. Ха-ха, нужно больно. Что с них толку? Ночью-то спать не даст. Сам никак, маменька, не досмотрю. Эх, житье. Каждому свое. Ты погоди. Я с тобой лавкой поделюсь. О, ишь, расходился. Чего? Трудно живете. А твое-то какое дело? Знай, помалкивай, а то... Давай. Помолчим, ну их. Не узнают. Ты уж извини. Эх, беда. Ни житья, ни спасу. А у меня тут вещица есть одна знатная. Вещица? Вещица? Другое дело. Да, вот потерял я свою свириль старинную дедовскую. Не сам потерял. Отняли. Ну и что? А беда наследом всегда. Рассказывай. Ну и срезал себе новую. Ну, эко не беда. Да свирель-то оказалась непростая. Золотая. Так и поверила. А золотая не золотая, а непростая. А что? Желание исполняет. Попросил-то много. Покажь гуделку, коли не врешь. Вот она. А ну, сыграй. Сама играет. Только губам поднеси. Сыграй страннику свири. Расскажи про черный день. Отнимешь, перестает. Ой. О. Да, да это он сам другим голосом. А погляди. Да ну. Дай, попробую. Да куда тебе, деревенщина? Попробуй. Сыграй батюшке свири. Да-да, всякому свое играет. Расскажи про черный день. Ой, ой. Ну чего, чего раскудахтался? Да это ж дочкин голос. Было двое нас, было две сестры. Да меня одну загубили. Да меня одну загубили. В гнилом болоте утопили. За ягодки, да за сладкие, за матушкино приданное. Тебя, лиходея, и вывела свирель-то. К
Кто придумал в лес ходить, да приданое делить? Не хотел по-родственному-то? Да, это Машенькин голос, ее. Сам лиходей, накликал. А нас теперь сосвету сживаешь. Да все ясно, что кричать напрасно. Ты сыграть не хочешь, Авдотьюшка? Не хочу. А чего? Сыграем, доченька. Пусть послушают правду-то, кто Машеньку сгубил. Полно, маменька, навязался этот. За постой платить надо. Бери свирель. Не хочу. Не отказывайся. Нет. Рядом кладу. Да ты не отбивайся от нее. Понапрасну-то сил не трать. Не буду. Она все одно играть будет. Сыграй, сестрица, сыграй свирель. Расскажи про черный день. Поиграй, душегубки, поиграй, лиходейки. Ах, проклятая! Ты меня убила. В гнилом болоте бросила. Вот навязалась. Утопила. Замолчи, проклятая! За ягодки и да за сладкие. Врет она все. За матушкино приданное. Замолчи, замолчи! Жизни меня лишила. В лес скорей искать! Открылось. Все, удирать надо. Куда ж ночью, да боюсь. Скорей, скорей! Пока они по болоту шастать будут, мы и удерем. Не судьба винать. Не найдешь нас. Как не найти? Найдем непременно. Эй, бородавчатая! Отзовись! Не бойся, это я, странник хожалый. Я не боюсь. Вот и ладно, а не узнала. Как не узнать, узнала. И я тебя признал теперь, добрый человек. После. Где я с куста давеча прутик срезал, милая, а? Чего проще? Прыгай! Ступай за мной. Поспешай, там ведь Машенька, доченька. Вот он с того часа, как ты срезал прутик, из него все капля за каплей. Слезы это горючие, неизбывные. Ну, свирель говорящая, выручай. Прилажу я тебя к тому месту, где срезал. Оживи весь куст. Не выходит. Эх! Какие все нетерпеливые! За любовь да слезы. Уважь батюшку. Да меня, сироту горемычного. Заиграй, моя свирель. Заиграй, моя свирель. Пусть настанет светлый день. Пусть настанет светлый день. Пусть кусточек оживет. Маша снова в дом войдет. Маша снова в дом войдет. Здоровая, веселая, прежняя, как новая. Ой, батюшка родненький, не чаяла свидеться. Машенька, доченька. Красавушка. Батюшка. Вот, ему спасибо. Спасибо, добрый молодец. Будто сон мне долгий снился. Или правда все, что привиделось? Что было бы льем поросло. Ей вот спасибо.
Спасибо тебе, жаба. Чего там? Будьте счастливы. Только пусть Маша споет нам. Очень мы песни любим. Ой, хитра же ты, жаба бородавчатая. Спой, Маша. Мне во сне песня слышалась. Да боюсь, не вспомню. Пойте звончатые гусли, балалайка три струны. Моя песня-то! Жить без песни вовсе грустно, жить без песни вовсе грустно. Людям песни так нужны. Если б песен мы не пели, как расскажешь о судьбе, на волшебной нас велели, на волшебной нас велели, подыграем мы себе. Ладно, у вас получается. Быть тебе женихом, Машеньки. Батюшка! А что, возьми вот колечко обручальное, матушкино. Не ослышался ли я? Счастье-то бывает поверить страшно. Благословляю вас, дети. Спасибо, батюшка. Спасибо, батюшка. Заживем теперь, только б зла не ведать. Зло, как зверь в кустах. По земле ходит, да не всяк разглядеть его может. Да что было? Быльем поросло. А какое веселье без песни. Прожить весь век готовы вы, мы с песенкой такой, чтоб в ней любое слово сверкало добротой. О доброте мечтают все люди неспроста. Всегда нас согревает, как солнце доброта. Пускай и в поле ветер нам тоже подпоет. Без доброты на свете никто не проживет. О доброте мечтают все люди неспроста. Всегда нас согревает, как солнце доброта.